Кухня была маленькой, старенькой, но удивительно уютной. Стены пожелтели от времени, в углу тихо тикали часы с треснувшим стеклом, а у окна, прикрытого выцветшей занавеской, стояла Аня. Ей было всего 14 лет, но плечи ее давно казались взрослыми. Она стояла у раковины, склонившись над горкой грязных тарелок. Теплая вода с мылом разъедала ее кожу, руки краснели, но Аня привычно терпела. Каждый вечер был одинаковым. Сначала ужин, долгожданный момент для братьев. Они садились за стол, гремели приборами, смеялись, спорили, кто получит лучший кусок мяса или пирога. Их голоса доносились в кухню, громкие, уверенные, беззаботные. Аня слушала их сквозь стену, словно через тонкую завесу, и ощущала, что ее мир всегда где-то рядом, но не с ней. Она уже давно не ждала приглашения за общий стол. С детства ее приучили. Братья должны есть первыми, мужчины семьи, хозяева дома, а она всего лишь девочка, которая обязана помогать. Когда-то она пыталась сесть рядом, но сталкивалась с насмешками и холодными взглядами отца. С тех пор Аня не спорила. Она тихо забирала свою порцию позже, когда шум за столом стихал, и ела на кухне, одна, будто чужая в собственном доме. Сегодня было особенно тяжело. Запах свежеиспеченных пирогов сводил с ума. Он наполнял всю кухню, ласкал нос, напоминал о том, что радость совсем рядом, но недосягаема. В гостиной братья смеялись так громко, что тарелки в ее руках дрожали. «Эй, подай еще хлеба!» — крикнул один. «А мне компот!» — добавил другой. Аня машинально вытерла руки о фартук и быстро принесла им все, что они требовали. Никто не сказал «спасибо», никто даже не посмотрел ей в глаза. Для них она была невидимой, как часть мебели, как стул или стол, который просто должен выполнять свою функцию. Вернувшись на кухню, она снова взялась за посуду. Капли воды стекали по локтям, оставляя мокрые следы на ее платье. Она опустила взгляд в мыльную пену, и вдруг перед глазами встали воспоминания. Как маленькой она мечтала, что мама придет и обнимет ее. Но мамы давно не было, а отец все чаще повторял, что девочке нужно быть полезной, а не мечтательной. «Наверное, так и должно быть», — думала Аня, чувствуя, как где-то глубоко внутри сердца протестует. Ей хотелось хотя бы раз услышать слова поддержки, хотя бы один раз почувствовать, что она нужна не только ради работы. За стеной веселье становилось громче. Братья спорили о том, кто сильнее, кто быстрее, и чокались стаканами. Их смех резал тишину кухни, словно нож. Аня старалась не слушать, но каждый звук напоминал ей, что она чужая в этом празднике жизни. Окно слегка приоткрылось, и в кухню ворвался прохладный ночной ветер. Он тронул ее волосы, и Аня на секунду закрыла глаза. Ей захотелось, чтобы этот ветер унес ее куда-нибудь далеко, туда, где нет посуды, грязных рук и равнодушия. Туда, где девочку могут просто посадить за стол и сказать: «Ты часть семьи, ты важна», но реальность возвращала ее обратно. Она взяла следующую тарелку, провела по ней мокрой губкой и тихо вздохнула. И именно в этот момент, когда казалось, что все будет таким же, как всегда, раздался неожиданный звук. Сначала тихий, потом настойчивый, резкий стук в дверь. Он прозвучал так громко в ее душе, что Аня даже вздрогнула, уронив вилку в раковину. Она еще не знала, что этот звук станет переломом, что именно с этого вечера ее жизнь разделится на «до» и «после». Стук повторился снова, глухой, уверенный, будто кто-то за дверью точно знал, что его должны услышать. Аня замерла посреди кухни, вытирая мокрые руки о фартук. Сердце билось так сильно, что казалось, оно стучит громче, чем кулак незнакомца. «Кто там еще?» — лениво бросил один из братьев, не отрываясь от еды. «Аня, иди открой!» Другой махнул рукой, словно это была ее обязанность, такая же обычная, как мытье посуды. Она нерешительно сделала шаг, потом другой. Мысли метались. А если это соседка? А может, ошибка? Или, не дай бог, отец вернулся домой в дурном настроении? От этих мыслей внутри стало холодно. Коридор был темным и узким. Половицы под ее шагами скрипели, будто предупреждая, что за дверью ее ждет нечто важное. Аня прижала ладонь к груди, стараясь унять дрожь. «Да открывай быстрее!» — крикнули из комнаты братья, и снова раздался их смех. Им было все равно, кто стоит на пороге. Они знали, если там что-то неприятное, разберется Аня.
Девочка дотронулась до холодной дверной ручки. В этот миг в ее голове мелькнула странная мысль. А вдруг за дверью что-то изменится? Вдруг ее жизнь перестанет быть такой серой и однообразной? Она даже сама усмехнулась своим мечтам, но сердце отказывалось успокаиваться. Стук больше не повторялся. Словно гость знал, что она уже рядом. Аня медленно открыла дверь. На пороге стоял мужчина. Высокий, сдержанный, в длинном темном пальто. Сумерки за его спиной делали фигуру почти загадочной, но не страшной. Наоборот, в его взгляде было что-то мягкое, будто он давно искал именно этот дом. «Ты Аня?» Его голос прозвучал тихо, но в нем было столько уверенности, что девочка на секунду онемела. Она кивнула, не находя слов. Мужчина держал в руках небольшой чемодан, старый, потертый временем. Его пальцы крепко сжимали ручку, словно внутри было что-то очень важное. Аня почувствовала, как по спине пробежал холодок. «У меня есть кое-что для тебя», — продолжил он и чуть наклонился вперед, будто боялся, что кто-то еще услышит эти слова. В этот момент из комнаты донеслись шаги. Один из братьев выглянул в коридор, держа в руках кусок пирога. Его глаза с удивлением уставились на незнакомца. «Эй, кто это?» — спросил он, жуя. «Да так, какой-то мужик», — лениво бросил второй, выглянув следом. «Аня, закрой дверь, не отвлекайся». Но мужчина даже не посмотрел на них. Его взгляд был прикован только к девочке, и этот взгляд был таким серьезным, что Аня невольно почувствовала себя важной. Важной впервые в жизни. Она тихо спросила: «Вы меня знаете?» Мужчина слегка улыбнулся уголками губ, и в этой улыбке было больше тепла, чем она когда-либо видела дома. «Тарника», — сказал он, — «я искал тебя очень долго». Эти слова прозвучали, как удар грома в тишине. Братья, услышав, замерли в дверях. Их смех исчез. Они переглянулись, но ничего не сказали. Аня стояла неподвижно, держась за дверь так крепко, что костяшки пальцев побелели. Она не знала, что означает эта встреча, но нутром чувствовала, с этой минуты все изменится. Воздух в коридоре словно сгустился. Время застыло. Мужчина, все так же держащий чемодан, медленно поставил его на пол. Замок щелкнул, и крышка мягко открылась. Внутри аккуратно сложенные бумаги, старые письма в пожелтевших конвертах и фотография. Аня, не отрывая взгляда, сделала шаг ближе. На фото была женщина. Молодая, с нежной улыбкой и добрыми глазами. Улыбка словно светилась, будто пыталась согреть того, кто смотрит. «Это...» Голос Ани дрогнул, она сжала пальцы, чтобы руки не тряслись. «Это твоя мама», — тихо сказал мужчина. Сердце Ани болезненно сжалось. Она никогда не видела маминых фотографий. Отец молчал. Братья тоже ничего не рассказывали. Для нее мама всегда была туманной тенью, которой не существовало в разговорах, но которая жила в ее сердце. И вот теперь, прямо перед глазами, ее лицо, реальное, живое, будто мама смотрела на нее сквозь время. «Она правда моя мама?» Аня боялась поверить. «Да». Мужчина кивнул, его взгляд был серьезным и мягким одновременно. «Она была моей сестрой, и она просила меня найти тебя». Аня отступила на шаг. Мир вокруг поплыл. Слова звучали слишком невероятно, слишком важны для того, чтобы быть правдой. Из комнаты братья переглядывались, один из них нахмурился. Что за чушь? Отец всегда говорил, что мама умерла, когда мы были маленькие. Зачем сейчас все это? Но мужчина даже не повернул головы. Он словно не слышал их. Все его внимание было сосредоточено на Ане. Он достал из чемодана тонкий конверт. Бумага пожелтела, но на ней еще виднелись четкие буквы. Мужчина бережно протянул его девочке. «Это для тебя». Она писала, когда знала, что ее время уходит. Руки Ани дрожали. Она не решалась взять конверт, будто боялась, что все исчезнет, если прикоснется. Но взгляд мужчины был таким уверенным, что она все же протянула ладонь. Конверт оказался легким, но для нее он весел, как целый мир. Внутри что-то защемило. Сколько ночей она засыпала с вопросами: «Почему у меня нет мамы? Почему она не обнимает меня, как других детей? Почему я всегда одна?» Отец никогда не отвечал, братья только отмахивались. А сейчас ответы были прямо здесь, в ее руках. Аня не сдержалась. Ее глаза наполнились слезами. Она крепко прижала конверт к груди, словно боялась, что кто-то отнимет его. «Она правда думала обо мне?» – прошептала девочка.
«Всегда», — мягко сказал мужчина. Его голос дрогнул. «Она любила тебя больше жизни и очень хотела, чтобы ты знала это». В этот момент братья снова переглянулись. В их глазах впервые появилось сомнение. Они увидели сестру, которая стоит в коридоре со слезами на щеках, и мужчину, который говорит такие слова, что трудно не поверить. Но для Ани они уже перестали существовать. Весь ее мир сейчас был сосредоточен в маленьком конверте и фотографии женщины, которая смотрела на нее с нежностью, которую она так долго искала. Она сжала письмо сильнее, и внутри ее души впервые за долгое время разгорелось тепло. Будто через годы боли и одиночества мама наконец дотянулась до нее. Аня держала конверт так, будто внутри лежала не бумага, а ее собственное сердце. Тонкий, легкий, но такой хрупкий, что девочка боялась вдохнуть лишний раз, чтобы не повредить его. Она медлила. Слишком много чувств нахлынуло сразу. Страх, надежда, боль, радость. Все переплелось в один клубок, от которого кружилась голова. «Ты можешь открыть его», — и мягко сказал мужчина. «Это твое, только твое». Аня посмотрела на него, потом снова на конверт. Внутри нее боролись два желания. Скорее прочесть и навсегда сохранить тайну, не разрушая магию момента. Но сердце рвалось вперед. С дрожью в пальцах она осторожно разорвала край. Шорох бумаги показался ей громким, как гром. Братья молча наблюдали из дверей, их лица вытянулись. Даже они почувствовали, что происходит нечто особенное. Аня достала письмо. Почерк был неровный, местами слабый, словно рука, писавшая эти строки, дрожала от боли и усталости. Но буквы складывались в слова, и каждое слово было живым. «Моя маленькая Анечка». Первое предложение ударило прямо в сердце. Никто никогда так ее не называл. Отец звал ее просто по имени, иногда грубо. Братья вечно насмешливо. А здесь ласково, нежно, с теплом. Слезы выступили мгновенно, затуманив строки. Она вытерла глаза тыльной стороной ладони и продолжила читать. «Прости, что я не рядом. Прости, что не смогу обнять тебя тогда, когда тебе будет страшно или больно. Я очень старалась бороться, но силы уходили. Ты должна знать. Все это время я думала только о тебе. Ты, Мара, моя радость, моя гордость, мое солнце». Буквы плыли перед глазами, но сердце Ани ловило каждое слово. Она зажимала губы, чтобы не всхлипнуть вслух, но слезы сами текли по щекам. «Не позволяй никому заставить тебя чувствовать себя лишней. Ты особенная. Ты достойна любви и счастья. Я верю, что в твоем сердце достаточно силы, чтобы пережить все. И когда будет тяжело, просто знай, мама всегда рядом, даже если ты не видишь меня». Аня опустилась прямо на пол. Колени подогнулись, руки дрожали. Она держала лист бумаги как святыню и не могла остановить рыдание. Ее плечи сотрясала тихая, но глубокая истерика, крик души, который копился все эти годы. Братья, все еще стоявшие в дверях, замерли. Их лица впервые потеряли привычное высокомерие. Они смотрели на сестру, которая словно ожила прямо на их глазах. Слезы, боль и радость. Все смешалось в ее лице. Мужчина сел на корточки рядом. Он не пытался утешать, не касался ее плеча. Просто был рядом, молча уважая ее боль. Иногда молчание значит больше любых слов. Аня снова подняла письмо и перечитала последние строчки. Каждое слово будто врезалось в душу. Она прижала бумагу к губам, словно хотела сохранить на ней свое дыхание. «Мама», — прошептала она сквозь слезы. «Мама, ты правда меня любила?» Впервые за многие годы девочка почувствовала, что не одна. В пустоте, в которой она жила, вдруг зажегся свет. Маленький, хрупкий, но настоящий. Она подняла глаза на мужчину. Ее лицо было мокрым от слез, но в нем светилось новое чувство, ощущение, что она важна, что ее жизнь имеет смысл. И в этот момент Аня поняла. Тот вечер уже никогда не сотрется из ее памяти. Тишина в коридоре была такой густой, что слышно было, как капля воды упала из крана в кухне. Аня сидела на полу, прижимая письмо к груди. Ее плечи все еще дрожали от слез. Мужчина молча смотрел на нее, давая ей возможность прожить каждую секунду этой боли и радости. Наконец он осторожно сказал: «Аня, я знаю, это слишком много для тебя сразу, но я обещал твоей маме. Если ты согласишься, я заберу тебя с собой. У меня нет детей, и все, что у меня есть, я готов отдать тебе. Ты не будешь больше одна.
Эти слова прозвучали тихо, но будто громом ударили в сердце девочки. Ей вдруг стало страшно. Страшно поверить, что где-то может быть счастье для нее. Страшно шагнуть за ту линию, за которую она никогда не выходила. Она подняла глаза и увидела братьев. Они стояли в дверях, прижавшись к косяку, и смотрели на нее с растерянностью. Их лица были другие, не насмешливые, не равнодушные. В них появилось что-то новое, почти незнакомое. «Вина, Аня», — тихо произнес старший брат. Он сделал шаг вперед, но остановился. Мы не знали. Она смотрела на него, и внутри все переворачивалось. Эти люди были ее семьей по крови, но они никогда не были рядом, когда ей было больно. Они позволяли ей быть тенью в собственном доме. И только сейчас, когда в ее жизни появился кто-то другой, они вдруг заметили ее. «Ты всегда была...» Начал второй брат, но замолчал, не найдя слов. Аня глубоко вдохнула. Письмо в ее руках дрожало, но давало силы. Слова матери звучали в голове. «Не позволяй никому заставить тебя чувствовать себя лишней. Ты достойна любви и счастья». Она встала. Ее ноги все еще подкашивались, но взгляд стал тверже. Девочка повернулась к мужчине. «А если я пойду с вами, вы правда будете любить меня?» Мужчина кивнул, и в его глазах не было ни тени сомнения. «Не только любить. Я дам тебе дом, где тебя будут слышать, где никто не заставит тебя чувствовать себя пустой». Аня посмотрела на братьев. Они отвели глаза. Может быть, впервые им стало стыдно. Но она знала. Этого стыда недостаточно, чтобы стереть все годы ее одиночества. «Прости-то», — прошептала она им, и сама не поняла, кого прощает. Их или себя за то, что так долго терпела. Она сделала шаг к мужчине. Ее сердце билось часто, но в этом ритме было что-то новое. Надежда. Мужчина поднял чемодан, взял ее за руку. Его ладонь была теплой и уверенной. Коридор казался бесконечно длинным, но с каждым шагом Аня чувствовала, как тяжесть падает с ее плеч. Она обернулась последний раз. Братья стояли молча, их силуэты растворялись в полутьме комнаты. Девочка тихо сказала себе: «Тот стук в дверь изменил все», и вышла за порог. В этот момент жизнь, в которой она была тенью, осталась позади. Впереди ее ждала неизвестность, но впервые с верой, что она достойна счастья.